Осень, время стихов и бокала вина у камина. Осень, время любви, пусть два сердца стучат в унисон. Ровным клином летят журавли в небе пасмурном мимо, оставляя печаль от красивых несбывшихся снов. Осень, время, когда все еще может в жизни случиться. Уже ясно, что много потрачено времени зря. Ты из рук отпускаешь на волю однажды синицу, понимая, что можешь уже не поймать журавля. Осень — лучшее время для новых надежд и свершений. Для того, чтобы снова поднять над водой паруса, надо сделать свой мир гармоничнее и совершенней. Надо снова поверить, что есть на земле чудеса. Подпишитесь на канал, друзья.